понял, они с 1 января идиоты, ты слышал? Вам нужно, нормально все будет, не ты даже тебя вперед. Если так его намотать, Да, поставь пока рядом, чтобы он прошел. у 6 месяцев пошли вот такой. Ну, горит. Я, кстати, удивлен, он схватился быстро. Так его поливали сколько, да? И опять его, Да причем опять, таблетки, как он вот эту схватывался собаку, тоже долго. ну ладно, вот я говорю, если Он она бы не именно прогорел не без расстанет, сына. эту собаку сейчас это, на поводке, Так она вы должна знаете, бегать, что, бегать ну, и как бегать. делать? Она порода такая, ее надо гонять. Вчера всё было. Летом на велосипеде, сейчас вот санки и вперед. Не, ну, сухую, Не, ну как бы, потом недавно он пошел, не растет, успел если пока не питаться, надо, ну, да? Ну, не, ребенку Котик мало было. нет, чуть еще годик с хвостиком. Этому, ему уже до хрена, ему 3 года. Так, ты он часов вроде сказал, взрослого уже. Все, все. А ты тогда не один баллон, кому народ смотрит, большой собака, здесь порода такая, что и сам. Ну, правильно, говорите собаки. Если у тебя собака такая, ты же сам знаешь, что ты сам ее на поводке, там, на можно, ну так можно. О, что это там заиграл? Там что-то случилось. Волыночник. Это чего?